No estoy en peligro, Skyler. Yo soy el peligro. Я не в опасности, Скайлер. Я и есть опасность. Un tipo abre la puerta y le disparan, me paran, y tú crees que ese soy yo. No. Человек открывает дверь. В него стреляют. И ты думаешь, что это я? Нет. Yo soy el que toca la puerta. Я тот, кто стучит.